Приехали к вам сюда, в Запорожье, в гости. Приехали представители всех областей Украины. Приехали гражданские лидеры, лидеры общественного мнения, общественных и э, профессиональных организаций. Люди, которые понимают, что посеешь весной, то и пожнешь осенью. И мы сегодня также понимаем, что если не заниматься политикой, то политика начинает заниматься людьми, начинает заниматься гражданскими лидерами. И сегодня я благодарна всем гражданским лидерам, всем активистам, кто приехал 1 марта, первый день весны, сегодня сюда на Хортицу, потому что это люди, которые показали свою гражданскую позицию, что они готовы объединяться, они готовы быть вместе и готовы защищать страну, защищать Украину. Мы сегодня для себя приняли решение по направлениям деятельности, до формирования народного списка, потому что только новые лидеры, сегодня способны показать новое качество политики в Украине люди, которые не словами, не пустыми заявлениями, а конкретными действиями на протяжении последних двух лет защищали права граждан. Совершенный социальный хаос, экономический тупик и политические репрессии их надо останавливать. Совершенно очевидно, что остановить эти процессы могут только представители гражданского общества. Те представители региональных элит, о которых много говорят в государстве, но которые никогда не имели практических механизмов и инструментов реализации новой экономической программы. Поэтому я совершенно убежден, что нынешнее объединение гражданских лиц от Львова до Одессы, жители Винницы, Одессы, Харькова и Черкас, это вся Украина. И я убежден, что именно новые лица смогут создать новую экономическую политику в нашей стране, показать новое качество этой политики. И рано или поздно мы придем к тому, что Украина начнет свой созидательный путь и прекратится эти разрушительные механизмы, которые приводят Украину к экономическому и политическому тупику. 20 лет мы ждали, надеялись и верили, что очередные политики, за которых мы отдаем свои голоса, придут в парламент и будут беспокоиться о нас, о нашей стране, о наших детях. Наше терпение кончилось. Мы видим, что никто, кроме нас, за нас беспокоиться не будет. Поэтому принято такое решение гражданским движением вперед, что мы составляем список народных кандидатов. Этот список будет открыт. Это будут люди, которые знают все в регионах, знают в Украине. Этот список будет пополняться новыми лидерами, которые будут изъявлять желание приходить в политику и заниматься страной уже так, как они считают правильным и нужным. Мы сегодня проводим такие переговоры и, надеюсь, договоримся с партией, главой которой является Наталья Юрьевна Королевская, что мы проведем тщательный отбор в этот список, а партия уже обеспечит выдвижение этих кандидатов от партии, по партийной линии в парламент. Сегодня интересный день, когда весна все пробуждается, после спячки, после э, холода. Сегодня все, практически все активные общественные организации решили стать единым строем. Решили бороться и продолжать свою борьбу, идти к на цели, к победе. К победе, чтобы вот изменить в Украине или вот Украину на лучшее, на, для людей, для своих детей, для этого будущего. Сегодня мы вот объединились, сегодня мы договорились о совместных действиях. Так что только вперед, только как вперед. Да, Честно скажу, да. На поле боя всегда выбирает надежных э, ну, ну, союзников, сторонников, с кем можно пойти в разведку и также вернуться с нее. Здесь сегодня все ну, собрались, практически самые вот, активные вот, организации. Те, которые тот год боролись, десятый год они... Э, ну, Боролись. А Наталья Юрьевна это тот человек, ну, который весь одиннадцатый год провела ну, в борьбе под стенами ну, парламента, под э, другими акциями протеста, поэтому вот так мы и соединились. в разведку можно и прийти можно. Самое главное не пойти. А і при ті Ми всі бачили, як боролись підприємці, чорнобильці, афганці. Зараз ми бачимо, що фактично і влада, і опозиція вони готуються до виборчої кампанії, абсолютно не реагуючи на людей, на суспільство. Тобто вони існують в іншій е, просторі. Тобто, політика сьогодні відірвана від суспільства, від людей. Е, формуються якісь списки закриті, е, формуються якісь об'єднання. В них не приймають участь люди України. Ті люди, які показали і доказали останній рік-півтора, що вони здатні відстоювати свої права, здатні боротися. Ми впевнені, що іменно ці люди заслуговують вести за собою людей і змінювати ситуацію в країні. Ці осені у нас, можливо, буде останній шанс мирним шляхом змінити владу в країні. Це вибори. На жаль, громадські об'єднання самі не можуть приймати участь в виборах, тому нам треба об'єднатися. Злитися, сформувати з якоюсь політичною силою, сформувати список громадянських лідерів, можливо, вперше за 20 років незалежності в партію підуть не політики, а підуть представники народу, громадські лідери. І я впевнений, що ми переможемо, тому що іншої альтернативи немає, і тільки нові люди, сьогодні більше 50% суспільства, не підтримують жодну політичну силу. Вони хочуть бачити інших людей. Тому ми постараємося об'єднатися і доказати всім, що ми здатні будувати нову країну і перемагати, і зробити все, щоб після цих виборів ця влада відійшла до перемоги. Селяни є по своїй суті консервативні люди, більше всього здатні працювати на землі, але доведеться, можливо, навіть із з вилами йти відстоювати свої законні права. Я вам хочу сказати що розуміло, все йде від влади і в тому числі законодавчої. На сьогоднішній день ні одного селянина у Верховної Ради України немає. Якщо є якісь люди, які мають якесь відношення до сільського господарства, то це, як правило, бувші міністри, яких свого часу повиганяли зі своїх посад. Мені часто задають вопрос: а де ви бачили нових лідерів? где вы видели новых людей, новых политиков, способных сегодня прийти на замену действующим политикам в стране. И сегодня я горжусь тем, что здесь на Хортице собрались именно лидеры, новые лидеры, люди, которые не участвовали в политике и которые действительно сегодня могут и проявлять позицию, и брать на себя ответственность. Это и есть новое качество украинской политики. И в марте месяце принято решение провести гражданский форум куда приедут уже не только лидеры, а приедут и представители общественных организаций, и лидеры общественного мнения. Приедут тысячи людей, которые заявят свою гражданскую позицию и отношения, и планы по развитию страны и перспективам Украины.